Сегодня у нас прошел совместный семинар трех организаций. Федерация Кравмага Украины – это израильский рукопашный бой. Центр специальной подготовки – это курсы первой доврачебной помощи. И Федерация прикладных стрелковых видов спорта. В ходе семинара мы учили ребят правильно пользоваться тактическим фонарем, как в бытовых целях, то есть для поиска объекта, для навигации в темном помещении, так и в тактических, для того, чтобы идентифицировать цель и либо ослепить противника. Ребята попробовали применять сам фонарь для самообороны, применять его вместе с пистолетом, когда вам надо подсветить цель и ослепить цель, и оказывать первую помощь человеку на улице, когда ему стало плохо в темноте. Остановка дыхания, остановка сердца, критические кровотечения. Поиграться с световым пятном, если вам надо высветить объект близко или дальше. Изначально режим был самый яркий, блынули и светит. Но самоослепление раз, применение в целях. Если я иду в темном подъезде, в принципе 200 люменов. Это то, что уже бьет по глазам достаточно больно. То есть нарваться на э, отраженный поток тоже можно. И режим стробоскоп, мой любимый. Mm -hmm. Чем он хорош? Слезит. Это тоже слезит. Дезориентирует. Дезориентирует. Все залили световым потоком, все видно. <мес> Дезориентирует. Дезориентирует. <мес> Ранняя дефибрилляция. Когда проходили занятия, знаете, что такое дефибрилляция? Знаете. А автоматический дефибриллятор. Знаете, что такое? Ми підходимо, пробуємо просто би, за плечі взяти спитати, знаходиться би, в сузнанні, чи ні. Перевіряємо дихальні шляхи, ось таким чином натягуючи підборіддя чуть-чуть вверх, щоб не западав язик. ось, І мухаємо, Переві... огля... якщо є якісь там поверхневі. Скажем, як курточка, яка нам заважає бачити грудну клітку. 10 секунд раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ми маємо почути приблизно три подихи і побачити, що рухається грудна клітка. Виповняємо практичні заняття по оказанню першої медицинської допомоги в условиях. В условиях, когда скоро еще нет, мы непосредственно на месте происшествия, и наша задача непосредственно спасти человека. Такие занятия, безусловно, являются правильными, нужными, и в нашей деятельности действительно как бы, являются основополагающими для оказания в условиях стрессовых, опасных условиях, для помощи людям эту руку взяли сюда, подбили ногу, у нас получается рычаг, да? Вот, подбили ногу хорошенько и заваливаем его на себя. Раз. Руку его ложим ему под голову, ногу подбиваем вот сюда, чтобы он не перекатился. Я считаю, что если человек выходит на ночное дежурство, он должен понимать, с чем он столкнется в темноте, да, и как он должен оперировать своим рабочим инструментом, фонарем. К сожалению, этому уделяется мало внимания, а фонарь – это достаточно грозное оружие и хорошее подспорье в работе полицейского. Но при неправильном применении фонарь может угрожать жизни самого полицейского. Данный семинар был важен тем, что э, патрульным полицейским э, дали возможность познакомиться с новыми методиками, которые существуют сейчас э, в программах современной подготовки э, с правоохранителей и сотрудников различных силовых структур во всем мире, и тем самым расширить свой технический арсенал. Э, данный семинар важен тем, что нет универсальной техники, которую там, стоило бы взять на вооружение, а остальные стоит проигнорировать. Чем больше технический багаж, знаний и умений, у полицейского тем качественнее он сможет действовать в той или иной тактической ситуации.